Антон Гращенко, мені підказують, вже з нами на зв'язку. який дасть коментар? Пане Антоне, вітаю вас. Здравствуйте, дякую, що ви разом з нами так швидко відгукнулися. Ви знаєте, що Бочковському дали два місяці можливість виплатити 1 мільйон 174 тисячі гривень за, за цей час для того, щоб він вийшов під, під варти. Я думаю, він заплатити сьогодні, або як тільки зі банк. Пане Антоне, цікаво, тому що бо для його, для його друзі не проблема. Його адвокат Федоренко сказав, що таких грошей немає. Це треба їх обов'язково знайти. Шукати. Він ви, якщо чули, якщо ні, то я ще раз скажу, що він апелював до того, що напевно під примусом давали а, свідчення ті люди, які в результаті Совершенно не Я підтверджую. Підкажіть нам, будь ласка, детальніше совісті, муки совісті давили. И издавило то, что они целый год под руководством Бачковского занимались беспределом, нарушением прав граждан и вымогательством. И поэтому начальники областных управлений вчера, когда они были на коллегии, министр сказал, пожалуйста, выполните свой долг гражданина Украины и сообщите о том, какие преступления Бачковского и его заместителя СССР известны. И ряд начальников управлений им никто пальцы в дверь не вставлял, взяли и написали то, что они считают нужным. Рассказали правду, это только начало. Потому что дальше будут новые расследования. Исполняющий обязанности главы ДНС Зурин Шхиряк сейчас проводит дополнительные беседы и изучает документы о новых хищениях в этих вопросах. И я скажу, знаете, я думаю, что когда Бочковскому одевали наручники на руки, он думал в этот момент, а как же быть с тендером, навещенным на 4 апреля по закупке пожарных машин на 200 миллионов гривен. Уже все договорено. Кто с этого заработает? Вот такие мысли, я думаю, могли быть у него в голове. А с стандаре... Все доказательства, которые были предоставлены, полученные законным путем, я считаю, что суд принял взвешенное решение. Действительно, Бочковский не убивал людей, не расстреливал, поэтому сюда если была возможность предъявить ему обвинение с возможностью внесения залога. Я думаю, что если не Бочковский, то его друзья найдут возможность внести за нього залог, а він потом когда-нибудь, когда выйдет блокує тюрьмы, эвакуирует ряд своих счетов, которые еще неизвестны следствию, и вернет свои долги. Антоне, я мав вас запитати, власне, про, про те, що буде, якщо він вийде з-під застави, а, точніше, з-під арешту завдяки заставі. А, чи може він втекти? Федоренко сказав, що ні. Я ну, вказую, в випадку, якщо лицо, застава, вносит, в якому внесена застава, він її вносить, і потім убігає від слідства, він об'являється в розвитку. И может прятаться год, два, три, пять, может даже жить в Москве, как Янукович, и его сыновья, точнее один сын. И после этого он будет всю жизнь в розыске. Больше в Украину он не вернется. Или мы его когда-нибудь поймаем, как поймали вчера террориста в Мариуполе, убившего сотрудника милиции, переодевшегося женского платья, когда он застрелился. Или как вчера поймали э, человека, убившего сотрудника СДУ в городе Ужа, и так далее. Поэтому если он хочет сбивать... Пусть бегает, но рано или поздно мы его найдем. Розыск может быть 20 лет, 10 лет. Антон, вы э, э, так звучите надзвичайно серьезно, если так можно сказать. То есть вы уверены в том, что правосудие будет работать? А я хочу сказать следующее. Если после публичного ареста господина Бачковского на заседании кабинета министра, и после того, что вчера э, прокурор э, значит, Шевченко проявил человеколюбие э, в отношении Бочковского, это называлось его подозрение, что является вообще беспрецедентным в украинской правоохранительной системе, я по этому поводу написал сегодня обращение с просьбой предоставить мне статистику, сколько же таких случаев человеколюбия было проявлено со стороны прокурора, генеральной прокуратуры, да, то могу сказать, что другого пути нету. И следствие докажет все обстоятельства совершения правонарушения господином Бочковским и Стоевским подозреваемыми. И э, это пример первого этапа очищения системы. Я могу сказать, что только можно сказать, что в среду это началась реальная большая борьба с коррупцией. У вас есть план великий, так, -то? я так понимаю? План есть у министра, а я как народный депутат буду поддерживать все здравые начинания, все государства, направленных на борьбу с коррупцией в нашей стране. Вы знаете, когда Петр Алексеевич предлагал назначить Ярему, генерального прокурора, он сказал, что Виталий Григорьевич, пожалуйста, Сделайте, как советовал покойный премьер Сингапура. Посадите трех своих друзей. Ну, вот кажется, уже процесс пошел.